Привет, физкультурник! Ну что, мы продолжаем наше обучение в кроссфите разным упражнениям, которые у нас там существуют. И сегодня мы продолжаем с гибридными упражнениями. И прежде чем мы начнем, как всегда, поставь лайк, подписку. Тебе не сложно, мне приятно, а YouTube полезно для продвижения моего видео. Ну что, погнали! Так, сегодня мы рассмотрим такое упражнение, как трастер. Да, это такое упражнение, которое состоит из двух упражнений. Это фронт-сквот и пуш-пресс. Да, его, я не знаю, как многие, но это из тех упражнений, которые, очень люди не сильно любят делать. Я наверняка уверен, что есть, которые его обожают и от него просто обалдеют. Но я также знаю, что многие просто ненавидят это упражнение. Но на самом деле упражнение очень классное, очень качественное, оно хорошо прорабатывает, то есть одно упражнение прорабатываете практически все тело, и поэтому это упражнение обязательно нужно включить в свой тренировочный рацион и обязательно делать. Итак, друзья, давайте начнем с того, что, как я сказал, трастер это очень такое энергозатратное, мощное упражнение. И для того, чтобы в нем продвигаться намного лучше, намного качественней, я бы вам посоветовал вначале хотя бы немного поработать во фронт-сквоте, потренироваться, укрепить нижнюю часть своего тела, привыкнуть к движению как фронт-сквот. И я бы вам посоветовал также потренироваться в пуш-пресс, да, чтобы были достаточно сильные плечи, шолдер-пресс, пуш-пресс, неважно, да, чтобы были достаточно сильные плечи, чтобы вам было более-менее нормально, легко, чтобы вы могли в этом упражнении, в этих упражнениях работать с весами достаточно большими, не прямо там огромными, да, но хотя бы там 50, 60, 70 килограмм, чтобы вы могли делать на хорошее количество повторений там, чтобы вам было это не сильно тяжело. Понятно, что это большие веса, и тут как ни крути, оно будет тяжело, но чтобы вы могли это выносить, чтобы у вас и сердечно-сосудистая система держала, и силовая выносливость эти упражнения держала, и чтобы вы могли в них работать хорошо, качественно. Да, и после этого уже можно начинать, конечно, делать уже сами трастеры, соединять эти два движения и работать в этих движениях. Но это как бы более длинный вариант, и я думаю, что он более был бы правильный, да, но в общем-то сами трастеры можно тоже начинать делать сразу уже с легкими весами, с очень простыми весами. По большому счету, если вы умеете делать нормально air squat, да, и вы можете взять самые обычные дамбели по 5 килограмм и сделать shoulder press, да, или push пресс с ними, то по большому счету вы можете уже, да, начинать тренироваться трастером. Просто не забывайте, что чем сильнее ваши ноги, чем сильнее ваш таз, чем крепче и сильнее ваши плечи, и вы можете лучше выталкивать штангу над головой вверх, тем будет легче вам делать трастеры, и намного продуктивнее и качественнее они будут у вас там расти в этом упражнении веса. Итак, с чего же мы начнем? Первое. Мы начнем с трастеров с дамбелей. Один дамбель, погнали за ним. Итак, друзья, мы с вами рассмотрим небольшую периодизацию в трастерах, где мы начинаем работу с дамбелем. Мы можем начать трастер делать уже с одним дамбелем. Мы держим его на плече, кладем, во фронт позицию, опускаемся в сквот, встаем, делаем нажатие. Присели, выжили. Присели, выжили. То же самое, естественно, делается и со второй рукой. Смотрим сбоку, взяли, держим, присели, выжили. Присели, выжили. Теперь, что надо обязательно заметить, друзья. Мы должны использовать ноги, которые нам помогают выталкивать дамбель, и мы, когда опускаем вес, да, не обязательно дамбель, то же самое со штангой. То есть мы, когда опускаем вес, мы не опускаем его, бум, и потом садимся, мы это соединяем. То есть переходы от сквота к пуш-прессу, они должны быть плавные и один как бы наложиться на другой. Да? Что я имею в виду? То есть, если мы сейчас, грубо говоря, со сквота встаем, мы не останавливаемся и потом выталкиваем, мы используем вот этот толчок для того, чтобы подкинуть вес и вытолкнуть его вверх. То же самое вниз. Мы не опускаем и потом садимся, мы опускаем пресс. Приблизительно, практически дошли до плеча и уже начинаем потихоньку опускаться, и вес просто догоняет, да? То есть вес тут вот просто догоняет наше плечо, и мы опускаемся уже с ним вниз. То есть не должно быть разделения, что это раз, или наоборот, да? Встали и вытолкнули. Это очень важно.
в движениях, ну, они должны как бы сливаться в прикосновениях и переходить один в другой. Теперь с двумя, в общем-то, друзья, следующий уровень, чуть более сложный, когда мы делаем с двумя дамбелями, в общем-то, все то же самое. Встали, выпрямились, плечи вперед, спина ровная, сели, толкнули, сели, толкнули, сели, толкнули, да? Все то же самое, друзья, только в этот раз уже у нас 2 дамбеля, а не 1. Вот, переходим к следующему варианту. Друзья, следующий вариант у нас уже идет с штангой. Положили на плечи. В общем-то, друзья, неважно, делаете вы это с дамбелями, делаете это со штангой, делаете вы это с кеттлбелями. Неважно что, в общем-то, движение никак сильно не меняется. Движение остается тем же движением, да? Взяли, держим на плечах. Окей? Сели. Встали, толкнули. Не забываем убирать голову назад, когда толкаем, чтобы не получить удар в челюсть. Опустили, опять сели. Толкнули. Сели. Толкнули. И вот таким вот образом мы работаем со штангой. Короче, друзья, как вы видите, у нас здесь нету очень больших разниц в технике, если мы работаем с дамбелями, кеттлбелями или штангой, да? У нас движение остается все то же движение, полностью без каких-либо изменений. Единственная разница, что когда мы работаем с двумя весами в разных руках, у нас больше работают стабилизаторы разных в плечах, в руках, потому что у нас каждая рука работает по себе, и нужно стабилизировать и держать вес ровно. Когда мы работаем со штангой, у нас закрытый, там квадрат, треугольник, называйте как это хотите, закрытая площадь вот эта. И здесь, конечно, стабилизатор будет работать, может быть, чуть меньше, потому что руки не надо удерживать, они не будут падать в сторону вправо-влево. И как бы в этой позиции, может быть, будет чуть удобнее и проще работать, да. Но при этом не забывайте, что со штангой все-таки мы можем поднять намного больше вес. Хотя слишком большие веса, конечно, люди поднимают, но это уже совсем у нас элита. Вот. Но само упражнение, неважно, с чего вы начнете. С легкого бара какого-то, да, с легкой штанги какой-то там 7,5-10 килограмм, 15 килограмм, неважно. Или с легких дамбелей, неважно. Вы, главное, начните это делать, потому что упражнение хоть и, ну, честно сказать, такое вредное чуть-чуть, как по мне. Вот, но оно очень качественное, хорошее, и можно сказать, что по большому счету, знаете, у вас нет времени на тренировку, у вас нету, сейчас есть буквально полчаса, но у вас есть каких-нибудь 2 более-менее нормального веса, 2 дамбеля, или у вас есть штанга дома, или там вы в зал прибежали на полчаса, возьмите вот такое вот упражнение, как трастер, поставьте себе несколько сетов с достаточно большим количеством повторений. Поверьте мне, вам такой тренировки просто вот сделать какой-нибудь эмом на 15-20 минут, да, и в каждом сете делать по 3-5 повторений, поверьте мне, за 20 минут вы ушатаетесь вот так, потому что, как я сказал, тут очень много мышц работает. Так что, друзья, обязательно включите это упражнение в ваш тренировочный рацион. Но на этом будем, друзья, прощаться, и как всегда, лайк, подписка, и да пребудет с вами сила, народ. Пока.